Всем привет! Готовим вкуснейшего кролика в духовке на подушке из картофеля для любого праздничного стола или для вкусного обеда или ужина. Мясо получается нежное, очень сочное. Я думаю, что оно понравится абсолютно всем. Поддержите этого праздничного кролика лайками, смотрите видео до конца, подписывайтесь на мой канал. Всем заранее большое спасибо. Ингредиенты для нашего блюда: 1 молодой кролик, картофель, мед, сливочное масло, соль, розмарин, сок 1 лимона, молотый сушеный чеснок, острая горчица и молотый чили. Сначала разделываем кролика и вымачиваем мясо в воде с добавлением соли и сахара, чтобы оно было очень нежным и мягким. Сахар нужен для баланса вкуса, еще для того, чтобы кролик покрылся в духовке красивой румяной корочкой. Перед вымачиванием я всегда прокалываю мясо кролика вилочкой, все кусочки, но особенно это касается вот этих задних лапок, потому что они более плотные, здесь достаточно много мяса, и нужно, чтобы приправы хорошо их пропитали, проникли вовнутрь. Для этого я беру еще ножик и дополнительно делаю сверху на них вот такие разрезы. Тогда мясо раскроется, и все специи, приправы идеально попадут вовнутрь и пропитают эти кусочки мяса. На литр воды добавляем 1,5 столовые ложки соли с горкой и 1 столовую ложку без горки сахара. Заливаем мясо так, чтобы вода его покрывала. И накрываем контейнер крышкой. Даем ему постоять, я имею в виду мясу, около 2-3 часов в холодильнике. Все, кролик настоялся, я слила воду и поливаю его лимонным соком. Кислота размягчает мясо и позволяет специям лучше впитаться. Еще нам понадобится горчица, примерно 3, можно 4 столовые ложки по вкусу. К ней я добавлю размягченное сливочное масло и 1 столовую ложку меда. Для чего мед? Мы добавили уже лимонный сок, который придаст мясу легкую кислинку, а именно мед поможет сбалансировать этот вкус и добавить нотку сладости, еще на пару с тем сахаром, который мы добавили в маринад. Все это перемешиваем и этой смесью будем намазывать кролика. Из приправ я предпочитаю розмарин, молотый сушеный чеснок, вместо сушеного можете взять свежий, и еще молотый остренький чили, потому что мои родные любят, чтобы мясо было более острым и пикантным. Добавлю 1 столовую ложку ароматного розмарина, сушеный молотый чеснок тоже столовая ложка и чили по вкусу. Даю кролику постоять в этих ароматных специях и еще в масле, в меде, в горчице, во всем этом прекрасном маринаде около получаса. Готовим кролика на подушке из картошки, она впитает в себя соки, аромат этого чудесного мяса и будет неимоверно вкусная. И еще советую вам посмотреть очень интересный рецепт кролика в духовке на моем канале. Я мариновала его в белом вине и получилось очень вкусно. Нарезаем картофель крупно, чтобы он не разварился в духовке, не превратился в пюре. Поливаем растительным маслом. И можно добавить приправы, немного розмарина. Совсем чуть-чуть, потому что розмарин уже есть в кролике. Кролик уже постоял в специях, он такой ароматный. Мне даже сложно передать вам словами, какой аромат разлетается сейчас по всей кухне. Маринад не выливаем ни в коем случае, поливаем сверху кролика и картошечку. Сначала выпекаю блюдо при температуре 180 градусов около 40 минут. Мясо уже пустит достаточно сока. После этого увеличиваю температуру до 200 градусов и продолжаю выпекать кролика на картошке еще около 15-20 минут до румяной золотистой корочки.
Это один из самых вкусных кроликов в моей жизни. Он такой нежный, он такой сочный, вкусный, по-настоящему праздничный, восхитительный. Попробуйте, я думаю, что вы будете не просто в восторге, а вы захотите готовить его снова и снова. Я вас уверяю, это очень вкусно, друзья. Готовьте на здоровье, с наступающими праздниками. Увидимся очень скоро с новыми рецептами. Пока-пока!